Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. Карьерный взлет бизнесмена в мундире. Портрет нового заместителя прокурора Либабского вилаята. 7 мая президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов провел перестановки в системе прокуратуры, сменив местных руководителей в нескольких регионах. Особое внимание наблюдателей Туркмен Ньюс привлекло повышение по службе Шехлы Пеллаева. Бывший прокурор Шабатского Этрапа Дашагузского вилаята стал заместителем прокурора Либабского вилаята. На прежнем месте работы он запомнился не как блюститель закона, а как бизнесмен в мундире. Шехлы Пеллаев проработал прокурором Шабатского Этрапа без малого 5 лет и сколотил за это время целое состояние. Видимо, оно и помогло ему подняться выше, на пост заместителя прокурора Либабского вилаята. Начиная работать в Шабате, Пеллаев еще не был образцом алчности, но со временем в его поведении и отношении к людям начали проступать важность и манерность. Несмотря на то, что на входе в здание прокуратуры висит расписание приемных часов прокурора Этрапа, Пеллаев никогда лично не принимал граждан с жалобами. Вместо него это делали помощники, которые тоже не отличались достоинством в обращении с простыми смертными. Грубость и высокомерие – это черты любого сотрудника надзорного органа. Тут даже вахтер тоже своего рода прокурор, только без погон, и тоже мнит себя вершителем судеб. Со временем дела граждан стали интересовать Пеллаева все меньше, зато он стал активнее участвовать в распределении земель. В Туркменистане можно на 39 лет арендовать у государства участок под торговую точку или производство. Когда бывший хаким Дашагузского вилаята Назар Мурадов активно распределял 39-летки, то Пеллаев увидел в этом возможность заработать и начал подсказывать хакиму, кто нуждается в земле больше других. Разумеется, это были те, кто платил прокурору взятку. Дело в том, что Шабатский Этрап в вилаяте – это самое лакомое после Дашагуза место для жилья и ведения бизнеса. В самом административном центре уже давно не получить ни участка, ни прописки, даже за взятку, зато в названном Этрапе, который является по сути пригородом Дашагуза и опоясывает его со всех сторон, еще можно это сделать. Получить здесь участок под строительство дома, магазина или производства стоит больших денег. А искал желающих некто Эзис по прозвищу Шаббас, обычный работник автозаправочной станции в Этрапе. Эзис выступал посредником прокуратуры в теневых сделках еще при предшественнике Пеллаева. Мужчина до сих пор помогает проворачивать незаконные дела также и сотрудникам местного управления МНБ, включая его руководителя по имени Рахмет. За годы работы посредником Эзис обзавелся домом быта, залом для торжеств, торговыми точками на автобусных остановках. Сдача в аренду всех этих объектов приносит ему неплохой доход. Но самые лакомые куски, самые удачно расположенные участки даже не продавались. Их забрали сильные мира сего, а буквально силовики. Квоты на землю практически в самом Дашагузе получили наравне с ведомством Пеллаева, МНБ и МВД. На территории, что напротив торгового центра Мирас в селе Тазиаба, участок есть у каждого их сотрудника из управлений уровня Этрапа, Дашагуза и вилаята, а также у представителей вилаятского хакимлика. Тамошние участки идут на вторичном рынке по цене от 30 до 100 тысяч манатов в зависимости от близости к трассе Дашагуз-Гераглы. Распределение участков за взятки – это не единственное, на чем разбогател Шехлы Пеллаев. С его молчаливого согласия, а иногда даже по его личной инициативе, было расхищено имущество некоторых дихканских объединений Этрапа. Преступники разобрали и распродали здания клубов, фермы, гаражи-мастерские, детские сады и даже мосты и переправы через речки и дренажные каналы, а прокурор прикрывал их своей широкой спиной. Некоторые объекты действительно были ветхими, но другие при этом вполне могли служить дальше, однако от них поспешили избавиться, поскольку здесь тоже главную ценность составляла земля, которую передавали под торговые точки нужным людям, часто без составления необходимых документов, ведь по закону на месте подобных объектов нужно было возвести новые. Причем того же типа, а не коммерческие. Возмутительнее всего расхитители обошлись с гаражами и мастерскими. Некоторые были проданы при действующих дихканских объединениях. Сельчане жаловались, но куда там? Один из жителей села Гарапарсан не сдавался, дойдя до Генеральной прокуратуры и администрации президента, и, о чудо, списание и приватизацию объектов признали незаконными, а решение об их продаже официально потребовала отменить та самая прокуратура, которую возглавлял Пеллаев. То есть вначале все якобы было по закону, но потом вдруг оказалось незаконным.
Предприниматели, которые за право купить это имущество успели дать взятки, теперь сидят в этих мастерских на правах аренды. Денег никто им не вернул. У Пеллаевых нет привычки покупать что-то за свои деньги, а тем более их возвращать. При этом никто из чиновников, одобривших незаконные сделки, наказания не понес. На этом влияние нашего героя не заканчивалось. Получал он выгоду и от доступа на нейтралку, землю, находящуюся непосредственно у границы с Узбекистаном. В 2010-11 годах в Дашогузском вилаяте в рамках демаркации туркмено-узбекской границы были снесены сотни жилых домов. Власти принудили тысячи людей переселиться в другие места, а их участки оказались заброшенными. Именно на этих участках, на десятках гектаров земли, в так называемой второй нейтральной зоне, работники Пеллаева выращивали рис, на продаже которого он заработал большие деньги. Но и это не все. Предприниматели, заведующие госмагазинами, арчины местных сельсоветов, регулярно платили прокурору дань деньгами или товарами, взамен чего их обходили стороной различные проверки. Кто-то организовывал для Пеллаева и его сотрудников банкеты, кто-то спонсировал повседневные расходы, обеспечивал материалами для стройки, ремонтировал машины и поставлял запчасти. Госмагазины стабильно снабжали прокурора мукой, сахаром, куриными окорочками. Частники подобные непредвиденные расходы закладывают в итоговую цену товара для потребителей, так что на ровном месте возникает инфляция до 10%. Милость Пеллаева за наличные покупали руководители хлопкозаготовительных баз, элеваторов, нефтебаз, предприятий из структуры Туркменхимии и другие. Еще один стабильный источник доходов Пеллаев и его коллеги нашли в своих непосредственных обязанностях. Через все того же посредника Эзиза они поставили на поток взятки за переквалификацию дел, обогащаясь на чужих бедах. Ввязался по глупости в драку, могут навесить групповое избиение, но если заплатить, то отделаешься мелким хулиганством. Купил по объявлению телефон, который оказался украденным, готовься заплатить, чтобы тебя не записали в скупщики краденого. В Туркменистане надежнее платить за услуги не адвокатам, а прокурорам. Кажется, в Пеллаеве и его сотрудниках от защитников закона и права вообще ничего не осталось. Они не только покрывали других нарушителей закона и плели преступные схемы, но и снискали в Шабатском итрапе известность некомпетентных юристов. В выносимых решениях они нередко ссылались на старые правовые акты, которые либо уже отменены, либо изложены в новой редакции. Даже рядовые юристы не должны позволять себе такого, а ведь на бумагах, где были такие конфузы, стояла подпись и самого Пеллаева. Возможно, он и сам не разбирается в законах, но также возможно, что он просто подписывал документы, не глядя. Но если ему было выгодно, он вооружался всей мощью закона. Источники говорят, что когда он кому-то звонил, то человек на глазах старел от страха. Вот уже месяц минул с тех пор, как этот человек стал вторым по значимости прокурором Либабского вилаята. Успел ли он выстроить свои схемы на новом месте, пока неизвестно, но Либабская почва также плодородна для всякого рода проходимцев. Чего стоит семейство Базаровых, в котором хаким Туркменабада Гуванч Базаров вместе со своим братом-прокурором Фараби Гафурджаном Базаровым покровительствует третьему брату Хусниддину, захватившему сотни гектаров земли на берегу Амударьи. В условиях, когда один готов брать, а другие давать, остается лишь малое – найти местного Эзиза. У вас есть что рассказать? Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем полную анонимность. А если вам нравится наша работа, поддержите нас, становитесь нашим спонсором.